Реальные дела – основная миссия. В Сибае состоялось заседание фракции «Единой России» с участием депутата Госдумы. От рукодельниц до инженеров в ЦДТ прошел день открытых дверей. А теперь об этом и другом более подробно. В эфире выпуск новостей, в студии Лиана Кириллова. Здравствуйте. Сегодня с визитом в Сибай находится депутат Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Зариф Байгускаров. Во второй половине дня он осмотрел объекты, которые реализуются в нашем городе в рамках партийного проекта формирования современной городской среды и принял участие в открытии детского игрового парка возле Дома молодежи «Мир». Об этом мы расскажем в ближайшем выпуске новостей. До обеда же состоялось заседание фракции Всероссийской политической партии «Единая Россия» в Совете городского округа города Сибай Республики Башкортостан 4-го созыва. Ренат Музафаров. Далее. Основной вопрос, составляющий повестку дня в рамках прошедшей встречи депутатов фракции Всероссийской политической партии «Единая Россия» в Совете городского округа города Сибай с депутатом Государственной Думы Зарифом Закировичем Байгускаровым, включал обсуждение итогов реализации партийных проектов на территории нашего города. Они предусматривали обустройство мест массового отдыха, парков, скверов и объектов жилищного фонда, а также укрепление материально-технической базы культурно-досуговых учреждений. В рамках рабочего визита в июне нынешнего года Зариф Закирович лично посетил городские объекты, попадающие под действие партийных программ, и ознакомился с намеченным планом рабочих мероприятий. Сегодня по истечении 3 месяцев вниманию собравшихся были представлены промежуточные итоги обозначенной деятельности. Так, за указанный период был введен в эксплуатацию сквер «Юность», прилегающий к физкультурно-оздоровительному комплексу «Беркут». Завершено строительство детского игрового парка возле Дома молодежи «Мир». Проделан значительный объем реставрационных работ в парке культуры и отдыха имени Мажиты Гуфури. Продолжаются работы по благоустройству дворовых территорий. Решение других злободневных проблем, как было отмечено в докладе секретаря городского совета Эльзы Мансуровой, успешно реализуется в рамках партийного проекта «Реальные дела». Можно выделить 2 значимых мероприятия в рамках этого проекта, которые мы реализуем в 2017 году. Это ремонт системы наружного освещения в микрорайоне Горный и ремонт пешеходной дорожки по улице Сибаева в микрорайоне Аркаим. Горный – это старейший микрорайон Сибая с населением более 3200 человек. В этом году нам удалось найти пути решения остро стоявших здесь вопроса, связанного с ремонтом устаревшей системы наружного освещения. Работы уже ведутся и будут выполнены в полном объеме до 1 ноября. Объем средств на проведение ремонтных работ составляет 282 тысячи рублей. Депутат Государственной Думы высоко оценил результаты, достигнутые за отведенный период, и отметил заслуги администрации городского округа. Выступая перед собравшимися, Зариф Закирович подчеркнул, что решение подобных задач требует объединенных усилий партийного руководства, муниципальной власти и общественности города. Каждый чиновник будет какую-то помощь посильно оказывать, это, конечно, все равно будет здорово. А что касается по проектам, я хотел бы еще добавить, вы знаете, проекты, это, конечно, хорошо, это спасибо администрации города, потому что они своевременно направляли свои документы, заявки, потому что это везде тоже не бывает, потому что кто быстрее успеет, кто правильно составит, все равно тот и получает, это надо честно сказать. И есть еще у нас проект, который называется «Место инициативы». Знаете, по проекту «Место инициативы», это, кстати, чтобы вы знали, это «Место инициативы» – это проект республиканского значения. То, что я сейчас говорил, городская среда, местный дом культуры. Кстати, еще один театр «Молгород» – это федеральный проект, а «Место инициативы» – это проект Республики Башкортостан. По этому проекту город Сибай одним из лучших в Республике Башкортостан. Отдельно народный избранник рассказал о законопроектах, которые по его инициативе сегодня рассматриваются в Государственной Думе. В их числе внедрение дополнительных мер, ограничивающих реализацию спиртосодержащей продукции через аптечные сети, защита работников медицинской сферы, предоставление сухого древесного сырья жителям сельской местности в целях безвозмездного снабжения населения сухим топливом и очистка лесов от пожароопасных элементов, организация рыбоводства на частной территории и другие актуальные вопросы государственной политики. У нас огромное количество людей погибает из-за алкоголя. Даже себе представьте такие цифры. Каждый 3-й мужчина умирает от алкоголя. То есть той или иной степени причиной является алкоголь. Каждый 3-й мужчина.
и 15% женщин также умирают от алкоголя. Это же такие цифры. А сколько детей рождаются ведь инвалидами, больными из-за этого? Сколько людей количество ведь? Может быть, то есть как бы это очень такая зло, я не могу об этом не говорить, чтобы тоже хочу, чтобы вы участие принимали, что есть такой закон, и, конечно, нужно вместе мы должны его исполнять. А в завершении встречи состоялось вручение удостоверения помощника депутата Государственной Думы Байгускарова Зарифа Закировича по работе в Республике Башкортостан на общественных началах. Этой чести была удостоена руководитель местного исполнительного комитета регионального отделения партии «Единая Россия» Заетова Гульдар Нуруловна. Ринат Музафаров, Радмир Сингулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. Ежегодно с наступлением осени организация пассажирских перевозок в нашем городе претерпевает естественные коррективы. Увеличивается количество рейсов в пригородных направлениях в связи с началом нового учебного года и сокращается количество рейсов в сады. Еще одной причиной пересмотра установленной карты маршрута АТП в нынешнем году стало увеличение охвата обслуживаемой территории. Так, с сентября автобусный маршрут запущен в поселок Северный, жители которого неоднократно обращались в администрацию с просьбой обеспечить движение общественного транспорта на территории поселка. Подробнее в специальном интервью в нашей программе. Поступали многочисленные просьбы жителей поселка, наших граждан о том, что запустить маршрут с заездом в поселок Северный. Пошли навстречу. С 1 сентября данный рейс организован по маршруту, конечно, Сибай-Туаляс с заездом в поселок Северный. На сегодняшний день мы мониторим обстановку, следим, за пассажиропотоком. Время движения в утренние часы в направлении города, это 7:20 и 8:50. Вот. Пассажиропоток, конечно, незначительный, но надеемся, что увеличиваться будет. Вот. И также в направлении поселка Северный с города с автовокзала в 13:30 и 18:00. Через остановки музей, Центральная площадь, дальше Пазаки-Валиди, Центральная больница и уже до поселка. С увеличением пассажиропотока будем уже и организовывать движение. Также хотелось бы сказать, что жители поселка могут свои предложения вносить. Это звонить по телефону 2306 или 2301. Свою информацию мы будем рассматривать, где-то, может быть, в какое-то время им более удобнее будет, где-то, может быть, мы чего-то не знаем. С их подсказкой мы уже, будем выстраивать маршрутную сеть. С 1 сентября дополнительные, у нас по 7 маршруту пошли автобусы. Соответственно, в сентябре снижаем количество рейсов на садовых маршрутах. На сегодняшний день последний рейс это в 7 часов вечера с автовокзала. Постепенно будем снижать количество рейсов на садовых маршрутах, но увеличивать на городских, добавлять. Сегодня, 5 сентября, мировое сообщество отмечает Международный день благотворительности. Праздник был одобрен Генеральной Ассамблеей ООН в марте 2013 года. Событие решили отмечать в дату смерти матери Терезы Калькутской, посвятившей жизнь служению больным и бедным. По данным мирового рейтинга частной благотворительности, 22% россиян участвуют в благотворительности, 18% соотечественников осуществляют пожертвования в независимые коммерческие организации, 12% занимаются волонтерством, еще 35% оказывают помощь нуждающимся. В целом, по данным мирового рейтинга благотворительности в мире выросла доля тех, кто оказывает помощь напрямую нуждающимся незнакомым людям. Всебое благотворительное движение в последние годы активно растет. Среди наиболее известных движений «Помоги сейчас» и «Добро без границ». В учреждениях дополнительного образования в начале сентября проходят Дни открытых дверей. Сегодня такое мероприятие состоялось в Центре детского творчества. Одними из первых с направлениями дополнительного образования ознакомились ребята из школы номер 6. Подробности в материале Евдокии Титаренко.
Центр детского творчества функционирует в нашем городе чуть более полувека. В настоящее время здесь действует 31 объединение, в которых занимаются свыше 1700 ребят. И эта цифра пополняется с началом каждого учебного года. Как признаются методисты и педагоги дополнительного образования, они всегда рады видеть пополнение в своих кружках. В Центре детского творчества ежегодно у нас сложилась традиция проводить дни открытых дверей в первой половине сентября. Тем самым мы способствуем помощи педагогам набрать детей в группы, учителям проводить факультативные занятия, то есть обеспечить досуг ребятам, которые к нам приходят. Все ребята у нас могут выбрать себе занятия по 4 направлениям. Это художественно-эстетическое, прикладное, техническое и спортивно-оздоровительное направление. Все ребята у нас могут также участвовать и участвуют в городских, республиканских, зональных и российских конкурсах и занимают, естественно, призовые места. Но мы всех приглашаем к нам и желаем творческих успехов и побед в учебе. Одна из самых интересных и при этом одна из самых трудоемких секций в Центре детского творчества – это авиамодельное объединение «Седьмое небо», руководителем которого является Надежда Резвова. На протяжении 2 десятилетий она обучает ребят искусству макетирования самолетов. За эти годы Надежда Васильевна воспитала 8 поколений юных инженеров. Всего кружок авиамоделирования посещает более 50 школьников от 7 до 15 лет. Кто-то еще мечтает стать военным летчиком, а кто-то из выпускников Надежды Резвовой уже учится в авиационном университете. И ребята, в общем-то, даже маленькие начинают работать инженерные, то есть у нас чисто инженерная работа. Вот, простые вещи, это вот планерки толкательные, ножки, модельки, вот, это первая наша работа. После этого уже посерьезнее начинается работа. Уже комнатные модели, которые весят 8 грамм, это уже модели для соревнований. Мы ездим в соревнования. Вот на столах, посмотрите, уже модели полукопии. То есть ребята изучают историю самолетов, делают модели, защищают эти работы. Весной мы были в Салавате на слете юных техников, и впервые за историю 23 слетов юных техников 4 места из 5 были наши. 1, 2, 3, 4 ребята заняли наши. Игорь Беланов вот на стенде 1 место занял, Полонев Артем 2, Денис Ермолаев 3 и Колесников Артем 4 место. Но это говорит о том, что мальчишки, в общем-то, растут, мы на месте не сидим, ребята развиваются. У нас 3 ребят учатся в авиационных институтах, наши выпускники. Поэтому мальчишки, которые работают на производстве, они, в общем-то, умельцы на все руки. Сегодня же посетить Центр детского творчества с ознакомительной экскурсией пришли учащиеся 2-2 классов школы номер 6. Некоторые из ребят уже увлекаются творчеством и намерены ходить на занятия в ЦДТ регулярно. Мы идем на день открытых дверей, как бы посмотреть как бы там на кружки, да. А ты чем любишь заниматься сам? Чем я люблю очень сильно заниматься? Ну, в общем, вообще-то я мастер по лепке. Я, когда приезжаю домой, сразу иду лепить. Я рисую хорошо. Хожу в танцевалку, танцую башкирские танцы. А в каком ты классе? Во 2. В очередной раз Центр детского творчества открывает свои двери активным и талантливым сибайским ребятишкам. В очередной раз ряды его воспитанников пополнятся. И по прошествии некоторого времени горожане увидят и услышат о новых ярких звездочках, которые зажгут методисты и педагоги Центра детского творчества. Евдокия Титаренко, Радмир Сингулов, Гульгина Раскильдина, телекомпания СТВ. Такими были новости вторника. Сразу после смотрите первый в этом сезоне выпуск детских новостей. На этом все. Увидимся.